Сергей Александрович Есенин. Подражание песни. 1910 год. Ты поила коня из горстей в поводу, отражаясь, березы ломались в пруду. Я смотрел из окошка на синий платок. Кудри черные змейно трепал ветерок. Мне хотелось в мерцании пенистых струй с алых губ твоих с болью сорвать поцелуй. Но с лукавой улыбкой, брызнув на меня, унеслась, а ты вскачь, уделами звеня. В пряже солнечных дней время выткало нить. Мимо окон тебя понесли хоронить. И под плач панихид, под кадильный канон, все мне чудился тихий, раскованный звон.